Вот такая, друзья, погодка. У нас дожди, но копать охота. Главный плюс такой погоды — это нету жары. Все, что сегодня найдем, все увидите. Всем приятного просмотра, а мне, как всегда, пожелайте удачи. Приветствую вас, друзья. Мы сегодня, как видите, снова в лесу. После первого штыка выкопал. Сигнал все там. Слышите? Это может быть что-то глубокое. С этой стороны. Вон там, на глубине. Вот тут вот сигналище. Ого! Друзья, это еще один кусок плавленного железа. Вот это и есть железо плавленое. Мы в правильном направлении. Это очень хорошо. Друзья, вы только посмотрите. Иду, ищу сигнал, смотрю, просто сверху лежит еще один замок Киевской Руси. Вы уявляете? Нет, это не друг оставил, а это просто кто-то, возможно, по незнанке, что это такое, выбросил его. Вот из него детали вылетают. Да, это находочки уже прям наверху лежат. Поехали дальше. Колыбельная. Блин. Ничего себе. Что-то на глубине. Где-то она. Вы представляете? Сигнал под корнем. Так, смотрим. Что-то есть. Вот. Смотрите, нашел. Это, возможно, подвеска. Свинец с отверстием. Обалденная вещь. Жаль, что не видно сюжета. Вот такая вот штука. Класс. Такая тут местность заманчивая. Сигнальчик. Вы слышите? Какой сигнал?
Да, здесь будет что-то интересное. Может замок, а может и нож какой-то. Да, есть, вот видите. Мы сейчас узнаем, что здесь. Вот смотрим. Какой-то гвоздь. Нет, смотрите. Смотрите, друзья. Ай да красавец. Вот это наконечничек. Ай-яй-яй, класс. Посмотрите, какой красавчик. Блин, а. Я так и знал, что-то хорошее. Вот, класс. Как вам, друзья, находочка? Хотели бы найти такое? Обалдеть. Наконечник времен Киевской Руси. Кого-то, наверное, я все-таки догнал. Страшные времена были. Свежий воздух, пение птиц. Что еще может быть лучше? Полстычка только снял, сигнал не меняется. Может, что-то на глубине. Вы это слышите? Опа. Вот смотрим. Смотрим сюда. Вот, смотрите, дорогие мои, вот такой вот сигнал. Зрители, как вам находочка? Это древний нож Киевской Руси. Вы только послушайте этот сигнал. Что-то есть. Вот смотрите, что-то круглое, может монетка. А нет, пуговка какая-то, да. Видите? Это пуговка. Вот видите, какая яма уже. Сейчас мы его глянем. Видите, пустота какая-то. Вот железяка. Вот смотрите, смотрите, мы стали свидетелем подъема еще одного наконечника. Видите? Какая красота. То ли затупился при выстреле, то ли обломанный сгнил. Какой красавчик. Супер. Как вам второй наг? Друзья, часто вам попадаются такие наконечники по Киевской Руси?
Находка комрада. Класс. Блин. А вот. Извлечение предмета с корня такого дерева. Что она, ты улыбнулась? Да, да. Кажется, Ты ей понравился. принц, расцелуй. Расцелуй, уж больно заколдовано. Вот, уважаемые зрители, смотрите, выкопал штык лопаты. Штык. А сигнал только начал вот проявляться. Сейчас мы будем раскапывать. Вот, друзья, сейчас вместе с вами из глубины веков почти с 2 штыков будем доставать какой-то сигнальчик. Если со мной будете доставать прекрасный предмет, которому не менее 1000 лет. Опа. Вот. Что-то есть. Я думаю, что это такое. Не знаю. Мы сейчас с вами это увидим впервые за 1000 лет. Вот видите, какая шляпка, как сейчас современные вот эти гвозди. И она что-то держала. Судите сами, друзья. Пишите в комментариях, как вы думаете, что это. На входочке. Слушай, а що це так? Я не знаю, теж якась на це. Типа як на цей, на приклад, ти поняв? Ну, це щось дуже сильно великий приклад. Або знаєш, що може бути? Під топор. Ти поняв? Може бути. І от находочки новичка комрада. Тоже крутяцький. От якась терка. Хто знає, підказуємо. Гильза. И главная находка его. Вот такая шпора. Не, шпора вообще зачетна. Тут и розчистити, тут і узорчики може бути, і посеребрення, пакировка. Крутяк. А вот и мои находки, блин. Вот такие вот. Чи подвесочка, чи що. Пуговка со стеклом. Ножик один. Наконечник. Если вам понравилось данное видео, поставьте лайк. Кто не подписан, обязательно подписывайтесь. Желаю вам всем удачи. До скорых встреч. Пока.